Я Манас, сын Джакопа, рожденный в степи под грохот гроз и стон земли. Мать моя, Чиирды, выносила меня 9 лет не просто ребенка, а воина судьбы. С младенчества мои пальцы сжимали камни, как будто готовились к сабле. Пока другие учились ходить, я учился побеждать. Когда враги напали на мои земли, я не стал ждать пророчеств. Я стал ими. Я объединил 40 кыргызских племен. Сначала не верили, смеялись, предавали, но когда я повел их в бой, даже небо замолкло. Мы сражались с калмыками, джунгарами, китайскими полководцами. Их армии были как тьма, но мы были молнией. Мой друг Бакай, мудрец, мой советник. Алмамбета я спас из рабства, он стал моим братом в крови. Каждый, кто сражался рядом со мной, знал, что я не отступлю, даже перед смертью. Мне было видение, я паду, но мой народ поднимется. Я знал, я не увижу мира, который построю, но я был готов умереть, чтобы вы жили. Я Манас, я не вымышленный герой, я память в крови каждого кыргыза. И если однажды над твоей землей снова сгущаются тучи, вспомни меня и подними голову, ты потомок мой. Кыргызы уничтожили целую империю. 10 удивительных фактов о кыргызах. В 840 году они разгромили уйгурский каганат, стерев его с карты. После этой победы они стали одной из самых грозных сил в Центральной Азии. Факт второй. Черепа врагов – украшение для победителей. Древние кыргызы использовали черепа поверженных врагов как трофей и даже могли пить из них в честь победы. Факт третий. Таинственное происхождение. Считается, что кыргызы могли происходить из Сибири и имели древние связи с народами, населявшими Алтай и Байкал. Факт четвертый. Они могли владеть Китаем. В 8-9 веках кыргызы настолько усилились, что даже китайские династии опасались их натиска и предпочитали заключать союз. Факт пятый. Военные ритуалы кыргызов были пугающими. Перед битвой они совершали жертвоприношения и верили, что духи предков помогут им в сражении. Факт шестой. Они воевали даже с Чингисханом. Хотя кыргызы позже вошли в состав Монгольской империи, изначально они пытались сопротивляться завоеваниям Чингисхана. Факт седьмой. Племенная структура была жесткой. Тот, кто предавал свой род или племя, мог быть изгнан навсегда, а иногда даже приговорен к смертной казни. Факт восьмой. Они могли ходить в бой полуголыми. Некоторые кыргызские воины сражались без доспехов, чтобы не утяжелять себя в бою, полагаясь только на скорость и ловкость. Факт девятый. Волчий крик перед нападением. Кыргызские воины использовали вой волка как сигнал перед атакой, что устрашало врагов и создавало хаос в их рядах. Факт десятый. Кыргызские воины не сдавались в плен. Если кыргызский воин попадал в плен, он предпочитал умереть в бою, чем стать рабом или предателем своего народа. Сколько лет платили дань кыргызам? В IX-X веках кыргызский каганат был одной из самых могущественных сил Центральной Азии. После разгрома уйгурского каганата в 840 году кыргызы заняли его земли и заставили многие народы платить дань. Кто и сколько лет платил дань кыргызам? Китай, Танская империя, с 843 по 907 год, 64 года. После победы над уйгурами кыргызы установили дружественные отношения с Китаем. Танский двор предпочел платить дань в виде шелка, серебра и подарков, чтобы поддерживать мир. Это продолжалось до ослабления Танской империи в 907 году. Остатки уйгурского каганата с 840 по 924 год, 84 года. После поражения уйгуры бежали на юг, но многие их племена остались под властью кыргызов и были вынуждены платить дань скотом, мехами и ремесленными изделиями. Алтайские и сибирские народы с 840-х до середины X века, 100 лет, народы Южной Сибири, Алтая и Забайкалья попали под кыргызский контроль. Дань выплачивалась в виде скота, мехов и продуктов охоты. Однако к середине X века кыргызский каганат начал терять свою мощь из-за внутренних конфликтов и роста новых государств. В итоге, к концу века, кыргызская гегемония ослабла, а бывшие данники начали восстанавливать независимость. Как думаешь, смог бы кыргызский каганат сохранить власть дольше? %99 людей не знают, что кыргызы. Первый факт.
99% людей не знают, что кыргызов пускали вперед всех войск, потому что они были выносливее, сильнее и сильные духом. Согласно древним легендам, кыргызы были известны своей выдающейся физической силой и выносливостью. Их отправляли впереди всех войск, потому что их дух был крепким, а тело закаленным. Они могли преодолевать самые тяжелые испытания, будучи на передовой, и всегда возвращались с победой, показывая свою силу и стойкость в любой ситуации. Благодаря этим качествам кыргызы становились символом мужества и выносливости для всех войск. Второй факт. 99% людей не знают, что кыргызы – потомки великанов. Считается, что древние кыргызы были ростом более 3 метров и обладали невероятной силой. Недаром герои эпоса «Манас» были могучими воинами, способными одним ударом валить врагов. Третий факт. 99% людей не знают, что кыргызы были первыми, кто приручил диких волков. По преданиям, великие охотники могли подружиться с волками и использовать их для защиты своих земель. Именно поэтому волк стал символом силы и свободы кыргызского народа. Четвертый факт. 99% людей не знают, что кыргызы – один из самых древних народов Центральной Азии. История кыргызов насчитывает более 2200 лет, а первое упоминание о них есть в китайских источниках 201 года до нашей эры. Пятый факт. 99% людей не знают, что кыргызы были самыми красивыми людьми на свете. Согласно легендам, кыргызы были наделены невероятной красотой, которая привлекала внимание всех народов. Их глаза светились, как горные озера, а лица были такими выразительными, что могли покорить сердце любого.